Bitte küss mich, ehe die letzte Bahn kommt. Küss mich ohne Pause. Küss mich, bitte küss mich. Wenn die Bahn dann ankommt, muss ich ja nach Hause. Sie naht mit Geläut, sie hält nicht durch Schreck. Ich warte auf die nächste, dann muss ich weg. Küss mich, bitte küss mich, ehe die letzte Bahn kommt, denn ich muss nach Hause. Приветствую всех! Это обзор на портативную пишущую машинку Triumph Durabel. Представленная видеомашинка выпущена в Германии в 1939 году. Была перевезена в Советский Союз в послевоенные годы. Тогда же была переделана с немецкого языка на русский. Она была переделана, как водится, не очень хорошо. И в этом году я ее поменял в ней полностью шрифт, поставил более красивый и, насколько позволил опыт, перепаял как можно ровнее. И в итоге получилась машинка классического периода, так называемого золотого века пишмаша 30-х годов, которая к тому же прекрасно подходит для использования, потому что я перепаял в соответствии с современной раскладкой. Модель Triumph Durabel является младшей версией линейки портативок Triumph, состоявшей из трех моделей. Durabel самая младшая, Norm 6 основная и Perfect самая навороченная с табулятором. Здесь представлено только необходимый минимум функций. Рассмотрим функции машинки. Здесь, в принципе, расположение клавиш и джигов здесь все стандартное, ничего особо выдающегося нет. Ну, для покупателя этой машинки будет, конечно, важно посмотреть. Установка бумаги. Одновременно вкручивайте сразу 3 листа, чтобы текст хорошо отпечатывался, потому что резина вал уже со временем окаменела. И чтобы текст нормально отпечатывался, нужна такая подложка из бумаги. Для прокрутки валика есть такая ручка в правой части каретки. Левой ручки здесь нету, она в Durabel не предусмотрена. Прикладываете листы на щиток каретки, прокручиваете вал от себя. Прижимаете бумагу вот этой планкой.
Перемещать каретку в начало строки и можно печатать. Ход клавиш машины очень легкий и приятный. Полегче даже, чем в Эриках и Олимпиях. Здесь имеется 44 символьные клавиши, вмещающие все буквы русского алфавита и вспомогательные клавиши с символами. Две клавиши верхнего регистра. Здесь были сохранены немецкие трафаретки на функциональных клавишах. Мы видим надписи Umschalter, что означает верхний регистр. Клавиша Feststeller – это замок верхнего регистра. Она фиксирует каретку в положении верхнего регистра. Клавиша Auslöser, такая бакелитовая, нужна для того, чтобы зайти за границы строки. Если мы дописали до конца строки, звучит звонок и срабатывает блокировка. И с помощью этой клавиши можно писать ход до конца валика. Клавиша Rücktaste – это обратный ход. Находится традиционно в правой части клавиатуры. И на этом с клавиатурой все. На каретке интервальный рычаг для перевода строки. Селектора интервалов здесь нету. Но есть рычаг для свободного вращения вала. Он находится слева под интервальником. Перемещаем его к себе, и трещотка выключается. В правой части каретки находится рычаг освобождения бумаги, для того, чтобы бумагу вытащить. Этот рычаг прижимает к главному валу снизу два ряда прижимных роликов из резины. И правый рычаг свободного хода каретки. Он здесь тоже одинарный, то есть слева такого рычага нету. Точнее, он даже есть, но он здесь как-то даже урезан. То есть только справа он работает. В задней части кареты находятся два предустановителя. Эти два ползунка, левый и правый, они перемещаются по зубчатой рейке. Левый ставьте по началу строки, правый по концу листа. При печати литерная колодка ударяет по бумаге через особую красящую ленту. Эта лента наматывается на вот эти две катушки. При печати лента наматывается на одну из катушек, в данном случае на левую, и сматывается со второй катушки, в данном случае с правой. Здесь уже применяется наиболее совершенная система лентопротяга, которая уже стала основной к 40-50-м годах на всех печатных машинках. Очень такая удобная, простая в устройстве и безотказная в работе. Вот здесь мы видим две вилки, отвечающие за переключение направления. Когда лента уже намотается на левую катушку, то она вот эту вилку натянет, и лента будет наматываться уже на правую катушку. В качестве красящей ленты используется лента для маточки принтеров со стандартом ширины 12,7 мм, которая идеально подходит под печатные машинки, в котором требуется лента на 13 мм. Вот. Корпус машины, корпус основной части машины сделан из штампованного металла, окрашен в черный глянец. Щиток машины отлит из бакелита.
На щитке мы видим обозначение модели, надпись Durabel. И справа такой красивый эмалированный значок. Это, кажется, то ли бронза, то ли латунь, такой с синей эмалью. Мы видим обозначение в виде логотипа компании, лев, и надпись Triumph в форме щита, то есть типа герб компании. Вот. И также в качестве истории сохранилась табличка продавца. Здесь мы видим Hauptvertreib, то есть главный поставщик, некий Fair.Porker, кажется, в городе Росток, на улице Dietlendigerstraße 23, телефон 6077. Я вот ради интереса посмотрел на картах, эта улица действительно есть в городе Ростоке, и даже то здание 30-х годов там до сих пор стоит. Росток, если правильно помню, находится в северо-западной части Германии. И еще в городе Ростоке, кажется, произошла встреча союзных войск с Красной армией в конце Второй мировой войны. Вот. И возможно, что эта машинка это как-то связана с этими событиями. Кто знает. К сожалению, вещи говорить не умеют. И кому служила эта машинка вот при Гитлере, уже, к сожалению, знать мы не можем. Вот все, что осталось. Это вот сама машинка. И кому она служила уже в советский период, тоже неизвестно. Вот и все. Спасибо за просмотр. Пока.